А сколько здесь человек живет? А? Сколько? Вот, ну вот, вот есть здесь, раз, два, три, четыре, четыре человека, которые находятся в этой комнате. Видите? Вот хотел бы вас познакомить с нашим уважаемым Валерой Волевич. Это как раз вот э, яркий пример совместной работы неравнодушных э, жителей нашего города которые позвонили в нашу организацию, сообщили, что есть у нас такой уважаемый пощенный дедушка, который живет в районе сельскохозяйственного техникума, который ночевал там на стадионе. Мы подобрали, приехали, подобрали. Была возможность его просто положить в больницу письмо мы обратились к врачам больницы, чтобы они там по возможности создали комиссию МСЭКа, собрали полностью пакет документов на, эту комиссию. И когда Валерий Вольевич выписался уже, мы пошли с ним на комиссию МСЭК, где Валерий Вольевич получил первую группу инвалидности. А, первая пожизненная, группа? Да. Пожизненная? Да, пожизненная. Первая группа пожизненная. Потом мы Валерия Волевича смогли оздоровить, отправить в санторий в Коростышевский, где он у нас был на четырехразовом питании. И сейчас мы с ним ожидаем путевку в дом-интернат. Ну, путевка временная или пожизненная? Не, пожизненная, да. Это уже пожизненная на дом-интернат. И вот, вот этот центр наш, который мы планируем в ближайшее время, чтобы он полностью вошел 100 в свою работу, как раз именно в ближайшее время, именно для таких людей, как Валерий Волевич, чтобы они здесь временно у нас находились. Потому что под, нами...